Сергей Александрович Есенин. Осень. Р.В. Иванову посвящается. 1914 год. Читает Лев Литвинов. Тихо в чаще можжевеля по обрыву осень, рыжая кобыла, чешет гриву. Над речным покровом берегов слышен синий ляск ее подков. Схимник ветер шагом осторожным мнет листву по выступам дорожным и целует на рябиновом кусту язвы красные незримому Христу.